Пидем на Еротику, выж. А ну, как мы. Ну, смотри, сколько срезали. Да, ребенок самолета, ну самолет, самолет, я. Идешь на село, я так всегда еду. Я не еду по этому мосту. Луна, блядь, да, красивая. Как красиво Луна стоит. И тут уже все, нету подъема уедешь. Спокойно. Ну, это там не...

Вот мы и распалили вогонь. А где нет Он не, не поехал на У Тут не беседка. А где нет, где нет, где нет, где нет. Место для отдыха и курения кури только здесь. Не кури на ходу. Гори, гори, ясно, щоб не погасли. Горит наш разум возмущенный. Температура 10 градусов тепла. Высота 600 метров. 240 пассажиров. Тут есть жерело даже. Вот, рудник. Закрывается в цивилизованных странах. Это и люк. Вот тут щепись, люк. Какая-то яма. Стало мясо не рубал, старикам все отдавал. И у нас тут смены ели сало. Сало ну, ну, что они на ели? На клуб, что на клуб, у, на у нас карманы написали им, блядь. Да Зачем? Им можно да, сало? Они да, так да, воёбывали, шучка, шучка блядь. Не, у нас такого не было. Не, у нас тут не нормально было. У нас сало давали, потому что свинью зарежут, блядь, на пособном. Прямо свежее сало, блядь, поярить. Або кто из дома принёс. А не что? нахуй свинью А я не, не жалую варёное нифига.